3 года в компании. Вы Я можете еще первый раз, рассказывать. когда Утро услышала Миша, тишина. об этой компании, меня угостила Линочка баньем. Я прихожу домой, у меня внук 10 лет тогда было, 3 года назад, зимой закашлял, это было в декабре. А я решила проверить, убирает бактерии. Я просто пол протерла, все протерла, что можно было, и пошла спать в 11 часов. У него был утробный кашель, который очень тяжело проходит. Утром он не кашлянул ни разу. Для меня это было все, приговор на всю жизнь.